Здравствуйте! Сегодня я отвечу на такой вопрос, который был в моей почте. Мне написали вот что. Вот скажите, сорока такая маленькая, тоненькая, 60 страниц, а вы говорите, что это учебник на целый учебный год. Как так? Давайте разбираться. Сегодня я буду показывать вам календарь, и мы будем с вами считать. Сорока рассчитана на тех учеников, у которых русского всего 1-2 урока в неделю. Получается, что если у нас учебный год длится 9 месяцев, 4 недели в каждом месяце, то есть мы умножаем 9 на 4 и получаем 36, то всего у нас получается учебный год – это 36 уроков всего. На самом деле их будет меньше, потому что кто-то заболеет или кто-то уйдет в отпуск, надо отдохнуть, надо на каникулы сходить. Конечно, уроков будет меньше, но мы будем считать 36, мы возьмем такой идеальный вариант. Далее. В учебнике «Сорока» у нас 15 уроков. Если вы посмотрите, вот последний урок у нас 15-й. И здесь вот есть содержание, где все расписаны, все 15 уроков. 36 часов делим на 15 занятий, и у нас получается 2,4 учебных часа на один урок из учебника. Но у нас ведь не только учебник. У нас еще есть и рабочая тетрадь, в которой тоже 15 уроков и тоже 4 страницы на каждый урок. Итого у нас получается 4 страницы в учебнике на каждый урок, 4 страницы в рабочей тетради, 8 страниц на 2,5 часа занятий. Мне кажется, уже не так плохо, тем более, что занятия – это же не только изучение учебника. Вам нужно, во-первых, поиграть. Во-вторых, нужно почитать, особенно тем ученикам, у которых чтение только начинается по-русски. Чтобы сделать задание в рабочей тетради, их нужно для этого очень хорошо проговорить. Без разговора у вас не получится сделать эти письменные задания в рабочей тетради. Я об этом постоянно пишу в книге для учителя, что сначала проговорите задание, сделайте его устно, а потом будете делать письменно. Вам нужно на уроке сделать устную отработку. Вам нужно на уроке провести диктанты. Вам нужно составить диалоги. То есть у вас очень много занятий, поэтому получается, что, в общем-то, на уроке много чего можно сделать. Я описала в книге для учителя примерный план, который вы должны наполнять в соответствии со своей группой, в соответствии, или индивидуальный ученик у вас, в соответствии с его запросами, с темпами, которые он идет. Итак, получается, что у нас, в общем-то, не такая уж и маленькая сорока, потому что 8 страниц на 2,5 часа работаем. Это нормально. Итак, план у нас есть, план написан в книге для учителя, упражнения у нас есть, вы наполняете занятия устной отработкой, вы наполняете занятия выводом в речь, и получается, что сорока не такая уж и маленькая. Ну и, конечно, если у вас 2 часа в неделю уроков, то тогда один учебник «Сорока», вот такой, вы пройдете за полгода, то есть за 1 семестр. Маленькая, да удаленькая. Хороших вам уроков!